Вашему вниманию представляем любимое блюдо наших детей, крылышки Баффало в восточном стиле. Основа рецепта взята из передачи Гая Фиери, которую он проводил в штате Айова. По этому рецепту вы получите крылышки, которые пропитаны дымом, сладковатые на вкус, покрытые сладкой глазурью со вкусом терияки. Подаются они с дип-соусом, солоновато-кислым, терпким со вкусом блю чиз. Это фантастические крылышки, за уши никого не оттянешь, ни детей, ни взрослых от стола. Приготовление крылышек можно условно разбить на три этапа. Первый этап это непосредственно сами крылышки, второй этап это соус для лазури, третий этап это дип соус. Все ингредиенты несложные, их можно свободно купить в магазинах, все они будут перечислены в описании к видео. Перейдем к приготовлению. Начнем с крылышек. Ингредиенты следующие. Крылышки полтора килограмма, уже нарезаны по суставам, разделены на две части. Сахар, соль, тростниковый сахар по 30 грамм. Чили 15 грамм. По 5 грамм черный перец, сушеный лук молотый, сушеный чеснок молотый, тмин, каенский перец молотый, паприка. Ингредиенты несложные, по большому счету их несложно купить в любом магазине, но возможно за исключением тростникового сахара, который вполне можно заменить на обычный сахар. Перечислили, теперь все это смешаем. Сначала специи, конечно, затем добавим крылышки и тщательно перемешаем специи с крылышками. Вот приблизительно у нас такое получится. Дадим всему этому постоять 10-15 минут, а пока подготовим барбекю. Вот наше барбекю. Оно, как видите, с зольником, чтобы зола и угли не просыпались на пол. Угли уже практически готовы. Загружаем на решетку наши крылышки. Такие вот красивые. Вставляем на 1 час 15 минут. Пока наши крылышки знакомятся с огнем, давайте сделаем глазурь. Соус глазури мы будем готовить из таких ингредиентов. В равных пропорциях соевый соус, терияки, мед 150 грамм, белый уксус 50 грамм, соус шрирача 30 грамм, острый чили 5 грамм. Соус шрирача можно в принципе заменить на томатный острый соус. Конечно, острый соус томатный не совсем подходит для замены шрирачи, кто не знаком с этим соусом, это чисто перцовый соус, в меру острый, в нем отсутствуют томаты, но догума на кухне, как известно, не существует. Соус терияки можно приготовить самому. На канале Корчма есть его видео рецепт. Готовится соус глазури очень просто. Необходимо смешать все ингредиенты до однородной консистенции. Сделать это нужно будет тщательно, но много времени это не займет. Пока наши крылышки коптятся и жарятся, давайте сразу же сделаем и дип соус. Здесь несложные ингредиенты. Сметана полстакана, майонез 100 грамм, молока 15 грамм, сыр с плесенью порядка 120 грамм, 4 зубчика чеснока, пол лимона и соль черный перец по вкусу. Приготовление также несложное. Для начала нарежем чеснок кусочками, выдавим сок из лимона, разломаем сыр на кусочки. Затем все это вместе смешаем погружным блендером до однородной массы. Все, дип соус готов. 1 час 15 минут прошло. Теперь мы можем приступить к промежуточной стадии подготовки наших крылышек, купанием их во фритюре. Нам необходимо нагреть масло до 200 градусов, не менее. Проверить это мы можем обычной спичкой, погрузив ее в масло. Если сразу пошли пузырьки, значит масло уже нужной нам температуры. Бросаем крылышки во фритюр и буквально через секунд 10-20 вынимаем их обратно. Цель данной операции – придать крылышкам хрустящую корочку. Тут важно не перестараться и не дать им сгореть. И вот, наконец, мы перешли к кульминации нашего процесса. Перемешаем крылышки с соусом глазурью и сразу же подаем. Сервируем его вместе с дип соусом. Приятного аппетита! Смотрите наше видео, подписывайтесь на канал Корчма. До новых встреч!